Христу, дорогая Церковь, рад быть на этом месте и скажу, что свидетельство или свидетельствовать о Божьей славе это очень важно. Почему? Потому что в Библии как написано, они победили его чем? Кровью Агнца и свидетельством. Аминь. Это очень важно. И как мой брат один во Христе он говорил, он говорит свидетельство. Это говорит, как ракеты, которые бьют по царству сатаны и возвещают о славе Божьей, о том, что Бог живой, то, что Он делает в наших жизнях. Аминь, церковь. Слава Иисусу Христу. И коротко за свидетельство, у меня есть 10 минут, но я думаю, быстрее справлюсь. Трошки расскажу за себя. Ну, у меня всю жизнь начиналось с малого. Вообще в жизни все начинается с малого, с маленьких вещей. Начал курить, пошло-поехало и дошло уже до тяжелых наркотиков. И раз меня родные собрали, а конкретнее это бабушка она сидела, так посадила перед собой и сказала: "Слава, она говорит, тут вот лучше бы ты умер, она говорит, мы бы поплакали, она говорит, и все, она говорит, и ты бы перестал нас мучить". Я приносил всем страдания. От меня все страдали в первую очередь мои родные, и близкие. Ну, естественно, все мое окружение. И на, я дошел до такой точки, что от меня отказались мои родные и близкие. Меня оставили, продали э, квартиру. В общем, дали мне часть денег, одну третью, там у меня 8 тысяч долларов было. Ну, естественно, за полтора месяца у меня этих денег не стало. Наркотики, я еще играл э, в игровые. Э, Игры, азартный был в этом плане. В общем, все проиграл и остался на улице, себе ничего не купил. И около года я жил на улице. И пришел момент, когда меня посещали ну, суицидные мысли. Я уже как бы не хотел жить, но слава богу, что у Бога был другой план. Аминь. Церковь. Потому что в Библии написано, что Бог избрал нас прежде создания этого мира. Аллилуйя! Слава! Господу нашему Иисусу Христу. Вернусь чуть-чуть заранее, э, у меня была такая ситуация, ну можно сказать, на притоне, э, мы там, короче, употребляли, кололись там, ну и так далее, там делали все непотребные вещи. Я уже просто ну, дошел до ручки, и я сказал Богу такие слова, вот, ну, я сказал, Господи, если ты есть, вот помоги мне. И я вот реально вот, ну, вот, стоял, и я плакал. Это было ночью, я помню, ну не помню какое время, но ночью. Просто уже не было сил, внутри тьма, мысли вот эти вот, пойти на колодца, напиться и так далее, или спрыгнуть, или там еще что-то с собой сделать, вены порезать. Но это был просто ужас. Но еще раз говорю, что у Бога был совсем, совсем другой план. И Бог, Он верный, и, и Он приготовил уже путь спасения для меня. Он за это время, когда я еще на улице не остался, я же год, год прожил на улице остался без квартиры, родители от меня отказались, маму мне не давали, тетка приехала, забрала ее в Краматорск, у нас краматорска как вот здесь мой племянник сидит, Дима, слава Господу, он тоже идет за Господом, аллилуйя. И, и вот, вот такая вот была ситуация, и через это все, вот, Бог дал мне человека, и, и через этого человека, который проповедовал мне, представляете, вот ходил до меня два с половиной года, он видел, что я его не слушаю, это Кирилл Якупов, может кто-то знает, знает, этот брат такой благословенный, но сначала мы с ним вместе грешили, потом он покаялся и стал на этот путь, и вот проповедовал мне два с половиной года, и я негодяй, в общем, обокрал его, там была такая ситуация, за все его добрые дела, что он мне там делал, там, в общем, и но знаете, я увидел вот в нем Божью любовь. Я даже сделал такие ну, плохие поступки, но Он меня простил и продолжал мне помогать, любить. Но ну, я со временем то, что я у него украл, я ему отдал, там, слава Богу, за, ну, за эти ситуации. И я когда к нему приходил, вот я не знаю, я вот приходил с мира разбитый. но в его присутствии я понимал, что это вот, ну уже потом я думал, что это Бог. Мне так классно было. Он мне постоянно за Бога рассказывал, он приходил даже к моей маме, вот, открывал Библию, читал Библию, там, видео разные показывал. Ну, в общем, два с половиной года он сел. Прошел тоже такой путь, такое терпение через меня. Такое, извините за уже было, ну, вот, скотина, это так, по-доброму, если сказать. И вот так вот Бог вот действовал. И когда у меня вот уже пришли вот эти вот мысли суицидные, то я уже не знал, что делать. И этот Кирилл, он говорит, Слава, не хочешь поехать на реабилитацию? Я как бы, ты говоришь, да что я там буду делать, зачем оно надо, Бог, не ну, я верю по-своему, ну и так далее. И я еще две-три недельки побегал, и потом уже сам к нему пришел, говорю, Кирюха, все, говорит, брат, я, говорю, я, не могу, все, я говорю, сейчас не это, ну вот, умру. Ну, в лучшем случае сидел бы, в худшем случае где-то как бы закопали, знаете, как в Библии написано, вот этот неправильный судья, да, в Луке 18, аэр, он говорит, не Бога не боялся, Людей не стыдился. Вот у меня такая ситуация уже было все равно. Чудил, уже так исполнял. Все уже как бы, никого там не боялся. И как бы, разные такие ситуации были. И он говорит: давай, поедешь. Же, а что тебе делать? А у меня какая ситуация? Живу на улице. Представляете, как бы год почти на улице. Думаю, ну что делать? Ну, выбора нет. Думаю, побуду ну, там, пару дней, если не понравится. Уйду, какая разница, что мне терять. И вот так вот пошел, слава Господу, пришел на реабилитацию. Думаю, не понял, куда я попал. Все поднимают руки, там молятся, там, и все думаю, ну это огонь какое-то, ну, как ну куда, куда я попал. И потом, знаете, вот, ну, через эти все обстоятельства, через молитвы, через слово, вот Бог коснулся моего сердца. И вот самое главное, вы вот, знаете, вот просто я искал выход. Я реально вот даже может быть в Бога я сильно не верил, но я искал выход. Я вот все равно вот хотел вот как-то изменить свою жизнь. И, вот скажу тем, кто на реабилитации. Вот даже если кто-то не сильно верит в Бога, но ну, вот, если он ищет выход, я верю, знаю, что Бог он придет, он коснется сердца. Аллилуйя. И это вот ну истина, это правда. Я прошел через это. Я не сильно верил, как бы, но я искал выход. Я не мог. И Бог отвечает на искреннее сердце. Да, как в Библии написано, с лукавым Бог что? Поступает по лукавству. Почему много людей там выходит с реабилитации, там, ну, или еще какие-то вещи? Потому что с лукавым сердцем. Потому что вот, ну, неправда, и потом оно вскрывается, потому что у Бога по-другому нельзя. И вот, слава Господу, Бог коснулся моего сердца, я с Италией проходил реабилитацию, тоже благословенный брат, Бог через него меня обрезал. Тоже слава Иисусу и через меня Его обрезал. <laughs> <laughs> ну, благословение. Это, это было просто благословенное время. Мы каялись, мы молились, у нас там было, мы и ругались там на репцентре. Это просто были там зачинщики, там Виталий, я там еще там пару людей. Ну и через это Бог вот ну э, изменял наши сердца. У нас было время, я вот ну, мы каялись, плакали даже. Представляете, на репцентре плакали. Ты заходишь туда, я как зашел на реабилитацию, заходишь, ну вот и одни уголовники. Вот зашел и смотришь, я думаю, куда я попал. Ну вот куда я попал, вот реально. И вот эти люди потом каялись, молились, плакали. Это так было искренне. Это было такое присутствие Божье на рецентре. Я просто не передам словами. Это надо переживать, и Бог, Он всегда приходит на искреннее сердце. И я прославляю его, то, что он пришел в мою жизнь, дал мне жизнь, и через это я могу служить и благословлять других людей. Аллилуйя, слава Иисусу Христу!